А вот цена. Если в нашей встрече, зритель, ты увидел знак и проявил мне интерес, если каждый год твоя душа чего-то ждет, каких-то сказочных чудес, значит, ты из тех, кто верит в чудеса любви. Значит, ты такой же, как и мы. Расскажем мы сюжет простой, давно знакомый нам с тобой, но тем не менее актуальный до сих пор. Пусть нам сопутствует успех, любовь и радость, дружный смех. Мы смело их объединим, мудрый узор. Лучший способ с нами познакомиться и, наверное, подружиться, это увидеть все непосредственно в действии. Ну, если зритель готов, актеры готовы. Вообще в ней не было скандала. Она, пожалуй, нас узнала. Не знаю, думаю, что да. Эй, сударь, слушайте, назад, остановитесь на мгновение, со мной такое обращение, вернитесь. Эй, вам говорят, сюда. Где судьи? Ни души, ни призрак же в ночной тиши явился мне. Ну как же быть? Как будто ваша милость звали. Вся желчь моя могла б едва ли такую флегму растопить. Беги скорее, дурень вялый, ты дозвони заслужил. Узнай сейчас же, кто тут был, кто выбежал из этой залы. Из этой залы? Отвечай ногами, живо. Я иду. Узнай, кто он такой, я жду. Вот скверный случай. Ай-яй-яй.